Ответственность. Именно ее аналитики называют основной причиной подавляющего большинства голосов кыргызстанцев за президентскую форму правления. При таком раскладе глава государства ответственен буквально за все. Для президента президентская форма правления означает, что, во-первых, ответственность теперь у президента увеличивается, так как некоторые полномочия переходят уже президенту. Если мы переходим к президентской форме правления, то получится так, что президент является и главой исполнительной власти. То есть правительство будет уже теперь подотчетно только президенту в своей деятельности. И поэтому за работу правительства теперь полностью будет отвечать президент. Прошедшие выборы и референдум отличались от предыдущих. В этот раз не было массового подкупа голосов избирателей. Не использовался и админресурс, а это, соответственно, отразилось и на явке граждан. А такой выбор кыргызстанцев гражданские активисты называют результатом работы парламентариев. И работой этой граждане недовольны. Страна сейчас нуждается в лидере. Потому что, видите, за последние десятилетия, с момента принятия предыдущей конституции, 2010 года, мы прожили, то есть общество посмотрело, насколько имеет риски, насколько имеет отрицательные именно стороны парламентская форма правления. Потому что мы же в любом случае это увидели, насколько партии, политические партии, они, к сожалению, иногда в некоторых случаях очень корыстно относятся к своим интересам. Они только используют свои интересы, достигая тех или иных этих политических высот. Кыргызстан был парламентской республикой, но только де юре. Фактически же государством управлял президент. Этот факт необходимо было закрепить юридически, чтобы наконец появился ответственный человек. При этом теперь процедура импичмента значительно упростится. По предварительным результатам проголосовавшие граждане в большинстве своем выбрали президентскую модель государственного устройства – около 80%. Аяна Дюшикеева и Синтура Быкеев, Ала-То, 24.